Мы начинаем наше служение сегодня. И Бог уже на это место. Бог здесь, чтобы служить нам. Значит, Давид написал, я всегда в радостное состояние, когда мне говорят, идем в Дом Божий. То есть его сердце всегда ликует. Всегда радость есть в его сердце, когда ему говорит, идем в Дом Божий. Почему у него такая радость? Почему сердце должно радоваться, когда надо идти в Дом Господа? Потому что там есть ответ. Потому что там есть решение. Потому что там Бог что-то для тебя приготовил. Аминь. Несмотря на те проблемы, на те ситуации, через которые ты проходишь сегодня. Несмотря на то, что тебе не получилось вчера. Несмотря на то, что ты плохо спал. Но когда говорят, идем в Дом Божий, у тебя должна быть радость. Почему радость? Потому что там победа. Почему радость? Потому что тебе сейчас дыхание жизни. Потому что Бог еще тебе доверяет. Потому что Бог еще не закончит с тобой. Потому что Бог имеет последнее слово. Потому что последнее слово не за твои ситуации. Последнее слово не за твои трудности. Поверь меня, ты пройдешь через это. Ты будешь вспоминать. Ты будешь давать свидетельство. Потому что Бог, Он велик. Аминь. Вот когда Давид говорит, я когда иду в Дом Божий, радость наполняет меня. Как бы ни было, как бы машина не заводила, как бы ни было плохо, но всегда у меня есть радость. Я вспоминаю, когда мы были в Украине, у меня была такая маленькая машина Opel. Эта машина, утром, чтобы заводить ее, надо было молиться. Надо было постоянно на нее там, руки там, давай, дорогой, давай. И каждый раз, когда нам надо ехать в церковь, я говорю, Господь, я доверяю тебе эту машину. Ты машина, во имя Иисуса Христа, заводи без проблем. Знаешь, машина заводила без проблем. Почему? Потому что нам надо было идти славить Богу. И когда надо идти к Богу, знаешь, враг, ситуация, которая тебя окружают и которая держит тебя, понимает, куда ты идешь, ты получишь решение. Понимает, куда ты идешь, там будешь ответ. Оно пытается удержать тебя. Оно пытается сделать таким образом, чтобы ты не пошел туда, чтобы ты не было настроения. Я хочу тебе сказать, Бог, который мы служим, больше, чем твоя ситуация. Бог, который ты и я, мы служим, Он больше того, что через чего ты сейчас проходишь. Или через твои переживания. Он больше этого. Нет такой ситуации, в которой Бог не имеет решения. Нет такой ситуации, в которой Бог не может тебе давать победу. Слово Божье написано, все совершено. Иисус сказал, все совершено. Все совершено означает, на все твои проблемы, на все мои проблемы, есть уже победа. Скажи на это аминь. Это не означает, что проблем не будет в твоей жизни. Проблем не будет в моей жизни. Они будут, но у нас есть победа. Аминь. Аминь. Просто доверяться Господу это служение. Просто сказать, Господь, я сегодня на это место. Господь, я хочу принимать именно то слово, которое Ты приготовил для меня. Я хочу принимать именно то, что Ты имеешь для меня сегодня. Не то, что было вчера, но все то, что Ты имеешь для меня сегодня. Но для этого ты должен быть готова, ты должен быть открыта. Духовные уши твои должны быть открыты, чтобы быть чутко и чувствительно к движению Духа Святого. Давай, молись. Мы говорим тебе спасибо. Спасибо, потому что у нас еще есть дыхание жизни. Спасибо, потому что Ты еще нас доверяешь. Спасибо, потому что мы еще можем ходить. Спасибо, потому что мы можем читать Слово Твое. Спасибо, потому что мы можем провозглашать Слово Твое. Спасибо, потому что мы можем уповать на Тебя. Факт того, что мы стали сегодня, факт того, что мы здесь, Господь, означает, что Ты имеешь контроль над нашей жизнью. Ни ситуация, ни проблемы, ни обстоятельства в доме, ни обстоятельства на работе, Господь. Но Ты имеешь контроль. О, мы хотим говорить Тебе спасибо. Мы хотим Тебе сказать спасибо, Господь. Боже, мы хотим говорить Тебе спасибо. Мы сегодня ожидаем Слова от Тебя. Не от человека, Господь, но именно Слово, которое Ты приготовил сегодня для меня, Господь. Мы от Тебя ожидаем это Слово. Это Слово, которое мне нужно сегодня. Это Слово, которое моя сестра нужна сегодня. Это Слово, которое моего брата нужно сегодня. Именно это Слово. Это рема, которое приходит именно от Тебя, Господь. О, Дух Святой.
Дух Святой, бери контроль на это собрание. Бери контроль на это собрание. Бери начало, бери конец, бери это слово, чтобы это слово провозили, Господь. То, что Ты хочешь, чтобы оно сделало в наши сердца. Потому что слово Твое написано, слово Твое не возвращает тщетно. Оно всегда исполняет то, для чего Ты послал ее, Господь. Вот потому слово Твое сегодня, которое будет звучать на это место, чтобы благословить мои братья, чтобы меня благословить, чтобы благословить мою сестру. Я, Боже мой, делай свой час. Я готовлю свое сердце. Я открываюсь перед Тобой. Я ожидаю от Тебя. Сегодня Иисус на это место. Слово Божье написано, где Дух Святой, где Дух Божий, там свобода. И мы верим в Божье движение на это место. Мы верим в том, что Дух Святой на это место. Мы верим, что ангел Божий здесь, чтобы служить нам. Мы верим, что Дух Святой уже действует на это место. Вот потому мы благодарим Его. Мы благодарим за Его присутствие. Мы говорим спасибо Тебе, Дух Святой. Просто прикоснись каждый из нас. Прикоснись каждый из нас сегодня, Дух Святой. Прикоснись каждый из нас, Дух Святой. Чтобы никто не ушел, как Он пришел. Никто не ушел, как Он пришел, Дух Святой. О, мы хотим Слово Твое. Мы хотим прикосновение Твое, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя, Дух Святой. Мы благодарим Тебя. И мы славим Тебя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Приблизь меня к себе. И не отпускай. Богатство все бы я дал, о Иисус, чтоб другом Ты меня назвал. Ты моя мечта. И никто другой место не займет Твое. Тебе душа поет, о Иисус, укажи мне путь, возврати домой. Приблизь меня к себе, скажу сейчас из всего своего сердца, и не отпускай, Иисус. Богатство все бы я отдал, о мой Бог, чтоб другом Ты меня назвал. Ты моя мечта. И никто другой место не займет Твое. Лишь Тебе душа поет. Укажи мне путь, возврати домой. Душа полна Тобою, Ты нужен мне. Скажи, что Ты сам.
не отпускай. Богатства все бы я дал, чтоб другом ты меня назвал. О, Иисус, ты моя мечта. Ты моя мечта, И никто другой место не займет твое. Иисус, лишь тебе душа поет. Укажи мне путь, возврати домой. Скажи, ты нужен мне, о Иисус. душа полна тобою. Ты нужен мне. Скажи, что ты со мной. Ты нужен мне, о Иисус. Душа полна тобою. ты нужен мне. Нужен мне, нужен. Скажи, что ты со мной. Скажи, что ты со мной, Иисус. Скажи, что ты со мной. Alléluia, Господь. Attire-moi vers toi, mon Dieu, mon roi. Je ne veux que toi, papa. Prie, Господь. Alléluia. Alléluia. Attire-moi vers toi. Je ne veux que toi. Alléluia, Gospodь. Alléluia, Seigneur. Nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi. Oh, nous avons besoin de toi. Attire-nous vers toi, mon Dieu, mon roi. Attire-nous vers toi, papa. Je veux restaurer notre amitié. Je veux restaurer notre amitié, mon Dieu, mon roi. Montre-moi la voie, papa. Montre-moi la voie qui me ramène à toi. Montre-moi la voie. Attire, attire, attire-moi vers toi, mon Dieu. Je veux tout abandonner. Alléluia. Скажи, что ты со мной. Montre, montre, montre-moi la voie, mon Dieu, mon roi. Ты нужен мне, De toi, mon Dieu, mon roi. душа полна. Je veux tout abandonner. Ты нужен мне, J'ai besoin de toi, о papa. Иисус. Скажи, что ты со мной. Montre-moi la voie, mon Dieu, mon roi. Montre-nous la Ты voie. нужен мне, La voie, Seigneur, qui nous ramène à о toi. Господь. Душа Полна тобою. Ты нужен мне. Alléluia. скажи, что ты со мной. Montre-moi la voie, mon Dieu, mon roi. Montre-nous la voie, papa. Montre-nous la voie qui nous ramène à toi. Montre-nous la voie, Isus. Montre-nous, montre-nous, montre-nous. Nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi. Nous voulons tout abandonner pour te suivre. Nous voulons
restaurer notre amitié avec toi, mon Dieu. Alléluia. Montre, papa. Montre la voie. Montre la voie qui mène à toi. Montre-nous la voie qui mène avec toi. Papa, attire-nous. Nous avons besoin de toi. Nous avons soif de toi. Attire-nous, papa. Attire-nous. Attire-nous, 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 attire-nous. Attire-nous, papa. Attire-nous, mon Dieu, mon roi. Alléluia. Alléluia. Seigneur, nous te remercions. Nous te remercions pour cette journée. Nous te remercions parce que tu es parmi nous. Nous te remercions. Мы Тебя благодарим, Господь. Nous te remercions, Seigneur, Мы Тебя благодарим de ta présence за Твое присутствие parmi nous. среди нас, Du fait que tu agis. за то, что Ты действуешь. Tu agis, mon Dieu, mon roi. Ты действуешь, наш король. Attire-nous vers toi. Тяни нас к себе, Господь. Attire-nous vers toi, papa. Тяни нас, Господь. Nous avons besoin de toi. Мы очень нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi. Мы нуждаемся в Тебе. Nous voulons restaurer notre amitié avec toi. Мы хотим возобновить нашу дружбу с Тобой. Nous voulons restaurer cette amitié. Мы хотим заново с Тобой дружить. Montre-nous la voie, papa. Покажи нам свой голос, Господь. Montre la voie qui nous mène vers toi. Покажи нам голос, Господь, который ведет к Тебе. Oh, nous te remercions, Jésus. Oh, nous te remercions, Jésus. Мы Тебя благодарим, Господь. Attire-nous encore vers toi. Приводи нас к себе, Господь, еще. Attire-nous, attire-nous. Тяни нас к себе, Nous Господь. avons besoin de toi. Мы нуждаемся в Тебе. Alléluia. Nous te remercions pour chacun d'entre nous dans cet endroit. За каждого из нас, кто здесь Nous te находится. remercions par la parole que tu as préparée pour nous aujourd'hui. За слово, которое Ты приготовил нам. Nous te remercions. Мы Тебя благодарим. Nous te remercions. Мы Тебя благодарим. Nous te remercions. Мы благодарим Тебя. Que l'honneur, la gloire, la magnificence ne soit qu'à toi, papa. Parce que tu es digne. Tu mérites l'honneur. Господь, Tu mérites l'honneur. Ты, Господь, заслуживаешь. Tu mérites l'adoration. Ты заслуживаешь славу, Tu Господь. mérites. Ты заслуживаешь. Acclame pour ton Dieu. Acclame pour ton Seigneur. Acclame pour ton Dieu. Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Aujourd'hui, j'ai l'honneur Сегодня у меня есть настроение de partager поделиться с вами la parole de Dieu Словом Господним, avec vous. с вами вместе. J'aimerais que vous soyez attentifs Я бы хотел, чтобы вы были внимательны à ce que le Seigneur на то, что Господь a préparé приготовил pour vous для вас et pour moi. и для меня. Amen. Аминь. Vous savez, quand on écoute une prédication, Знаете, когда мы слушаем одну проповедь, parfois on a l'impression que c'est bon pour l'autre personne. иногда мы думаем, что это хорошо и правильно для другого человека. Tu vas dire que cette parole, c'est pour cette sœur-là, c'est pour ce frère-là. Ты скажешь, что это слово для того парня или для той сестры. Ça, c'est un mensonge du diable. Это вранье. Parce que le Seigneur donne une parole pour toi en ce moment-là. Потому что Господь дает слово для тебя и сейчас. Et tu dois être ouvert à recevoir cette parole de la part de Dieu. И это должен быть открытым, чтобы принять это слово. Et tu dois permettre à l'Esprit de Dieu de faire ce qu'elle a à faire dans ta vie. И ты должен позволить Святому Духу делать то, что Он должен делать тебе. Amen. Аминь. Si tu es d'accord avec moi, dis Amen. Если вы еще с нами, то скажите аминь. Dis encore Amen. Еще раз аминь. Amen. Аминь. Dis à ton voisin, est-ce que tu as entendu? Скажи своему другу, ты услышал? Est-ce que tu m'as entendu? Ты меня услышал? Donc, la parole d'aujourd'hui, c'est pour moi et c'est pour toi. Так вот, слово для сегодня, которое мы будем говорить, это для тебя и для меня. En sortant d'ici, tu dois recevoir cette parole pour toi, mais tu peux partager ça avec d'autres personnes. Выйдя отсюда, ты должен это взять для себя, но можешь поделиться со своим ближним. Amen. Аминь. Alors, comme je disais au début, Как я говорил сначала, aujourd'hui, par la grâce du Seigneur, сегодня, благодатью Господа, nous avons la possibilité de partager la parole avec vous. у нас есть возможность поделиться словом среди нас. Je ne veux pas aller loin dans la Bible. Я не хочу идти слишком далеко в Библии. Je vais utiliser l'histoire dans la Bible, qui est une vérité que nous connaissons tous. Я хочу поделиться с вами историей, которую мы все знаем, и которую мы знаем, что это правда. Je vais parler de Goliath et de David. Я буду говорить про Голиафа и Давида. Peut-être tu as déjà entendu parler de cette histoire.
Конечно же, вы уже слышали рассказы про эту историю. Mais aujourd'hui, je vais aller plus en profondeur. Сегодня мы пойдем более глубоко. Nous allons voir comment vaincre le Goliath dans notre vie. Мы увидим, как победить Голиафа в нашей жизни. Je répète, le thème, ma prédication aujourd'hui, comment vaincre le Goliath dans notre vie. Я повторю, как победить Голиафа в нашей жизни. Et nous allons voir ensemble avec vous comment David a fait pour vaincre Goliath. И мы сегодня вместе посмотрим, как Давид сделал так, чтобы победить Голиафа. Nous allons également voir quels sont les principes que David a appliqués. Мы увидим, какими принципами Давид был действовал. Nous allons également voir quelles sont les armes que David a utilisées contre ce géant. Мы также увидим, какие оружия использовал Давид против этого гиганта. Et ça va nous permettre d'avoir une réflexion comment nous devons également nous mettre devant le Goliath qui s'élève ou bien la montagne qui s'élève dans notre vie. Et nous allons voir également comment appliquer ces principes ou bien les armes pour vaincre les Goliaths qui sont dans notre vie. И мы увидим, как с помощью этого мы сможем победить Голиафа в нашей жизни. Amen. Аминь. Qui a des Goliaths dans la vie ici? У кого есть Голиафы в нашей жизни сейчас? Non, vous êtes tous des anges, hein? Nous sommes tous des anges. Вы все ангелы, кажется, здесь. Moi, j'ai des Goliaths dans ma vie. У меня есть Голиафы в моей Mais ce жизни. que j'ai remarqué, И что я заметил? à chaque étape de ta vie, В каждом этапе нашей жизни, quand le Seigneur veut t'amener à un autre niveau, каждый раз, когда Господь хочет нас перенести на il y a следующий toujours un уровень, Goliath qui s'élève. я всегда один Голиаф, Parfois, tu as который l'impression встает. que là, je vais mourir. Иногда есть ощущение, что сейчас умрем. Mais je proclame, tu ne vas pas mourir, tu vas vivre. Но я говорю, что ты не умрешь и будешь Tu жить. vas passer au travers. И ты пройдешь сквозь этого. Amen. Аминь. À chaque fois que tu dois aller à un autre niveau spirituel, il y a toujours un Goliath qui doit s'élever dans ta vie. Каждый раз, когда ты идешь на новый уровень в духовной жизни, всегда будет подниматься один Голиаф в твоей жизни. Et quand le Goliath s'élève dans ta vie, И когда он встает, c'est le moment de dire que le Seigneur prépare quelque chose pour toi. это тот момент, когда нужно сказать, что Господь что-то готовит для тебя. Amen. Аминь. Vous savez, quand le Goliath s'élève, ce n'est pas toujours facile. Hein? Когда он встает, этот Голиаф, не всегда это легко ведь, правда? Le Goliath, ce n'est pas ton ami. Это не твой друг. L'ennemi ne vient pas pour te chatouiller, pour te faire le massage. Враг никогда не приходит сделать тебе массаж. Il vient pour t'arrêter, pour t'égorger et pour te détruire. Он приходит, чтобы тебя остановить, чтобы тебя задушить, чтобы тебя снести с пути. Alors aujourd'hui, nous allons voir les principes qui vont nous aider à avoir la victoire sur le Goliath qui s'élève aujourd'hui dans ta vie. И сегодня мы рассмотрим принципы, какими нужно действовать, чтобы победить Голиафа в нашей жизни. Amen. Аминь. Demande à ton voisin, est-ce que tu as entendu? Сосед, вы услышали? Amen. Аминь. Alors, la Bible déclare dans 2 Timothée, le chapitre 3, Библия говорит во 2 Тимофея в 3 главе, le verset 16 et 17. стих 16 и 17. Alors, je répète, 2 Timothée, le chapitre 3, le verset 16 au verset 17. Alors, il est écrit, toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. Amen. Все Писание богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления в праведности. Да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен. Amen. Аминь. Ce qui revient à dire que Что она только что сказала? toutes les histoires des hommes de Dieu, des vaillants de Dieu que nous pouvons lire dans la Bible, Все истории, которые мы видим в Библии, ce sont des histoires qui nous disent que oui, tout est possible. они нам говорят, что да, все возможно. Dieu était hier, Бог был вчера, aujourd'hui, сегодня, demain, le même. всегда один и тот же. Les principes qu'ils ont utilisés, Принципы, которые они используют, nous pouvons également les utiliser. мы можем также использовать. Voilà pourquoi ces histoires sont écrites dans la Bible. Вот почему эти истории написаны в Библии. Voilà pourquoi quand nous lisons ces histoires, Вот почему, когда мы читаем эти истории, l'Esprit Saint Святой Дух, renouvelle cette histoire par rapport à ta vie aujourd'hui. Он возобновляет эту историю в твоей жизни. Aujourd'hui, nous ne voyons pas Goliath dans la rue de Montréal ou bien de Québec. Мы не видим сегодня Голиафов на улице и на дорогах. Nous ne voyons pas les Philistins en train de courir à gauche, à droite. Мы не видим филистимлян, которые бегают направо и налево. Bien que nous ne les voyons pas. Хорошо, что мы их не видим. Mais il y a des situations qui font que la nuit, tu ne dors pas.
Il y a des situations qui font que la nuit, tu ne dors pas, И иногда есть ситуации, когда ночью ты не можешь спать, que moi, je ne dors pas, когда я не сплю, que tu sursautes à 4 heures du matin, когда ты встаешь, спрыгиваешь в que 4 tu утра, n'as pas l'appétit, и у тебя нет аппетита, que tu ne veux pas parler avec quelqu'un, не хочешь ни с кем говорить, que tu es dépassé, tu ne veux même pas te laver, ты не хочешь даже tu ne вставать, veux même pas entendre parler de ça. ты не хочешь даже слышать ничего про C'est это. ce qu'on appelle les Goliaths. Это и есть Голиаф. Dis à ton voisin, tu as entendu? Скажи своему соседу, ты слышал? C'est lui le Goliath dans ta vie. Это он Голиаф в твоей C'est жизни. lui le Goliath dans ma vie. Это он Голиаф в твоей жизни. Et nous allons voir aujourd'hui И мы сегодня увидим, comment nous allons le terrasser. и мы сегодня увидим, как его убрать и сбить с ног. Vous savez, comme dit le pasteur, parfois Dieu te fait des clins d'œil. Иногда мы видим, что Бог нам подмигивает. Et quand Dieu te donne une parole, И когда Господь дает тебе слово, c'est d'abord pour toi-même. это всегда Et скорее il для permet тебя. que tu partages avec les autres. И потом, чтобы ты уже делился с остальными. Alors, quand je partageais cette parole, et je préparais cette parole, Все же, когда я начал говорить эту проповедь, когда я ее готовил, et j'ai reçu я получил un message aux vidéos du bishop Rufin Sonzo qui était ici. видеосообщение от... Et là-bas, il disait que dans la vie d'un chrétien, И они говорили, в этом видео говорилось, что в жизни христианина il y a 3 sortes de combats. есть три сорта войн. Le premier, Первый la persécution. – гонение. Alors, la persécution peut être dans ta famille, Гонения могут быть в твоей личной семье, ça peut être dans ta nation, они могут быть в твоей нации, ça peut être autour de toi. это может быть вокруг тебя. C'est le diable qui s'élève Это дьявол, кто встает, pour essayer un peu de t'arrêter. чтобы попытаться тебя остановить. Deuxième type de combat, Второй тип сражения c'est la tentation. – искушение. La tentation vient, mes frères et sœurs, du diable. Это искушение дьявола. Ce n'est pas Dieu qui tente, Это не Господь тебя искушает, mais c'est le diable qui tente. это дьявол, кто тебя Dis искушает. Amen. Скажи аминь. Et le dernier type de combat, ce sont les épreuves. И последний тип сражения Ce sont les épreuves. – испытания. Alors, les épreuves viennent pour renforcer notre moi spirituel. И испытания приходят для того, чтобы укрепить нашу базу и укрепить наш дух. À chaque fois que tu vas aller à un autre niveau, Каждый раз, когда ты идешь на новый уровень, il y aura toujours des épreuves. всегда будут испытания. Amen. Аминь. Alors, j'aime parce que la Bible a les réponses à toutes nos situations. Мне нравится, что в Библии есть ответы на каждую нашу ситуацию в Mais жизни. quand nous sommes dans la situation, Но когда мы в этой ситуации, nous pensons que c'est tout, мы думаем, что это все. alors que c'est déjà résolu. А хотя это уже решено как бы. Alors, la Bible dit dans Psaume 34, le verset 19, Все же Библия говорит в Псалме 34, le malheur atteint souvent le juste. Много скорбей у праведного, и от всех их избавит его Господь. Amen. Alors, la version française dit, le версия французская говорит, malheur что скорбь atteint достигает souvent часто le juste. праведного. Mais Но l'Éternel вечность, l'en délivre. но Господь избавляет. То есть, le malheur atteint toujours le juste, mais le Seigneur l'en délivre. Испытания всегда находят праведного, но Господь всегда избавляет. Alors, dans le psaume 23, le chapitre 4, В Псалме 23 в стихе 4, 4 la Bible déclare, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, Библия говорит, что когда я иду в долине тени и смерти, je ne crains aucun mal, я не боюсь никакого зла, car потому что tu es avec moi. Бог со мной. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Твой жезл, твой послах успокаивает меня. Alors, ce qui revient à dire que quand nous marchons dans la vallée de l'ombre de la mort, Это нам говорит, что когда мы идем в долине тени и смерти, là-bas, ce n'est pas écrit quand nous marchons à côté. не говорится там, что когда мы идем рядом, Ce n'est pas écrit quand nous voyons de loin.
Не говорится, что когда мы видим Cela издалека. veut dire que quand nous allons marcher dans la vallée de l'ombre de la mort, Она говорит, когда мы будем идти по долине, donc nous serons au plein milieu de l'action. когда мы будем находиться в самом центре разгара. Alors, je ne crains aucun mal. Я не побоюсь никакого зла. C'est-à-dire que dans la vallée de l'ombre de la mort, И она говорит, что значит в долине тени и смерти il y a le mal qui peut t'atteindre. там есть зло, которое может тебе повредить. Alors, la Bible ne nous dit pas que nous n'allons pas rentrer dans la vallée de l'ombre de la mort. Nous Bible- n'allons pas passer à côté. Библия не говорит, что мы никогда не пройдем сквозь эту долину. Mais la Bible déclare que je ne crains aucun mal parce que le Seigneur est avec moi, son bâton et sa houlette me rassurent. Но Библия говорит, что меня Господь сохраняет, и жезл и посох его всегда дает мне. Amen. Donc, ça veut dire qu'en tant que chrétien, cela ne veut pas dire que Если мы христиане, это не означает, что nous n'aurons plus de tribulations, des problèmes, des situations difficiles. у нас никогда не будет проблем, никогда не будет никакого стресса. Ces problèmes peuvent arriver dans notre vie. Проблемы всегда могут прийти в нашу жизнь. Ces problèmes peuvent être difficiles dans notre vie, Эти проблемы могут быть очень тяжкими в нашей жизни. mais nous ne craignons aucun mal. Но мы никогда не будем от них страдать. Amen. Amen. Parce que le Seigneur est avec nous. Потому что Господь с нами. Alors, comme je disais au début, aujourd'hui nous allons parler de David. Как мы сегодня говорили, сегодня мы будем говорить про Давида. Nous sommes très bénis d'avoir 3 David dans notre église. Мы очень благословены иметь 3 Давида в нашей церкви. Alors, nous allons parler de David, mais pas du roi David. Мы сегодня будем говорить про Давида, но не тот, который царь. Nous allons parler de David, qui est le jeune David, après avoir été oint par le prophète Samuel. Мы будем говорить про Давида, про молодого Давида, который был пастухом, но был помазан пророком Самуилом. Alors, aujourd'hui, nous allons faire une bonne lecture de la Bible. Сегодня мы сделаем хорошее прочтение Библии. Je sais qu'à la maison, on a beaucoup de temps pour lire la Bible. Я знаю, что дома у вас много всегда времени почитать Et Библию. aujourd'hui, on fait juste le résumé. Hein? Сегодня мы сделаем маленькое напоминание просто. Ok. Alors, nous allons lire le 1 Samuel, Сегодня мы будем читать Первое Царство, le chapitre 17, главу 17, 1 Samuel, Первого Царства, le chapitre 17. 17 глава, Nous allons prendre du premier verset с 1 стиха jusqu'au verset 51. до 51 стиха. Je vais vous expliquer une partie et une partie vous allez le lire, vous allez lire tout le verset à la maison. Что сегодня я сделаю? Я прочитаю одну часть с вами, и потом все остальное вы прочитаете дома сами. Amen. Аминь. Alors on va lire du verset 12 Мы начнем с 12 стиха et on va aller jusqu'au verset 52. мы пройдем до стиха 52. Alors on va lire ça en russe. И мы начнем это читать на русском. Давид же был сын Ефрефянина из Вифлеема Иудина по имени Иессея, у которого было 8 сыновей. Этот человек во дни Саула достиг старости и был старше между мужами. 3 старших сына Иессеевы пошли с Саулом на войну. Имена 3 сыновей его, пошедших на войну: старший Елиаф, второй за ним Аминадав и 3 Самма. Давид же был меньший. 3 старших пошли с Саулом, а Давид возвратился от Саула, чтобы пасти овец отца своего в Вифлееме. И выступал филистимлянин тот утром и вечером, выставлял себя 40 дней. И сказал Иессей Давиду, сыну своему: возьми для братьев своих Ефу, сушеных зерен и 10 этих хлебов, и отнеси поскорее в стан к твоим братьям. А эти 10 сыров отнеси тысяченачальнику, и наведайся о здоровье братьев, и узнай о нуждах их. Саул и они все израильтяне находились в долине Дуба и готовились к сражению с филистимлянами. И встал Давид рано утром, и поручил овец сторожу, и, взяв ношу, пошел, как приказал ему Иессей, и пришел к обозу, когда войско выведено было в строй, и с криком готовились к сражению. И расположили израильтяне и филистимляне строй против строя. Давид оставил свою ношу обозному сторожу и побежал в ряды, и, придя, спросил братьев своих о здоровье. И вот, когда он разговаривал с ними, единоборец по имени Голиаф, филистимлянин из Гефа, выступает из рядов филистимских и говорит те слова:
И Давид услышал их. Все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. И говорили израильтяне: «Видите этого выступающего человека? Он выступает, чтобы поносить Израиля. Если бы кто убил его, одарил бы царь того великим богатством, и дочь свою выдал бы за него, и дом отца его сделал бы свободным в Израиле». И сказал Давид людям, стоящим с ним: «Что сделают тому, кто убьет этого филистимлянина и снимет поношение с Израиля? Ибо кто этот необрезанный филистимлянин, что так поносит воинство Бога живого?» И сказал ему народ те же слова, говоря: «Вот что сделано будет тому человеку, который убьет его». И услышал Елиаф, старший брат Давида, что говорил он с людьми, и рассердился Елиаф на Давида и сказал: «Зачем ты сюда пришел, и на кого оставил немного овец тех в пустыне? Я знаю высокомерие твое и дурное сердце твое. Ты пришел посмотреть на сражение». И сказал Давид: «Что же я сделал? Не слова ли это?» И отворотился от него к другому и говорил те же слова. И отвечал ему народ по-прежнему. И услышали слова, которые говорил Давид, и пересказали Саулу, и тот призвал его. И сказал Давид Саулу: «Пусть никто не падает духом из-за него. Раб твой пойдет и сразится с этим филистимлянином». И сказал Саул Давиду: «Не можешь ты идти против этого филистимлянина, чтобы сразиться с ним, ибо ты еще юноша, а он воин от юности своей». И сказал Давид Саулу: «Раб твой пас овец у отца своего, и когда бывало приходил лев или медведь и уносил овцу из стада, то я гнался за ним и нападал на него и отнимал из пасти его. А если он бросался на меня, то я брал его за космы и поражал его и умерщвлял его. И льва и медведя убивал раб твой. И с этим филистимлянином необрезанным будет то же, что и с ними, потому что так поносит воинство Бога живого. Не пойти ли мне и не поразить его, чтобы снять поношение с Израиля, ибо кто этот необрезанный?» И сказал Давид: «Господь, который избавлял меня от льва и медведя, избавит меня и от руки этого филистимлянина». И сказал Саул Давиду: «Иди, и да будет Господь с тобою». И одел Саул Давида в свои одежды, и возложил на голову его медный шлем, и надел на него броню. И опоясался Давид мечом его сверх одежды, и начал ходить, ибо не привык к такому вооружению. Потом сказал Давид Саулу: «Я не могу ходить в этом, я не привык». И снял Давид все это с себя, и взял посох свой в руку свою, и выбрал себе 5 гладких камней из ручья, и положил их в пастушескую сумку, которая была с ним. И с сумкою, и с прощой в руке своей выступил против филистимлянина. Выступил и филистимлянин, идя, приближаясь к Давиду, и оруженосец шел впереди его. И взглянул филистимлянин, и, увидев Давида, с презрением посмотрел на него, ибо он был молод, белокур и красив лицом. И сказал филистимлянин Давиду: «Что ты идешь на меня с палкой и с камнями? Разве я собака?» И сказал Давид: «Нет, но хуже собаки». И проклял филистимлянин Давида своими богами. И сказал филистимлянин Давиду: «Подойди ко мне, и я отдам тело твое птицам небесным и зверям полевым». А Давид отвечал филистимлянину: «Ты идешь против меня с мечом и копьем и щитом, а я иду против тебя во имя Господа Саваофа, Бога воинств израильских, который ты поносил. Ныне предаст тебя Господь в руку мою, и я убью тебя, и сниму с тебя голову твою, и отдам труп твой, трупы войска филистимского птицам небесным и зверям земным. И узнает вся земля, что есть Бог в Израиле, и узнает весь этот сон, что не мечом и копьем спасает Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки наши». Когда филистимлянин поднялся и стал подходить и приближаться навстречу Давиду, Давид поспешно побежал к строю навстречу филистимлянину. И опустил Давид руку свою в сумку, и взял оттуда камень, и бросил из пращи, и поразил филистимлянина в лоб, так, что камень вонзился в лоб его, и он упал лицом на землю. Так одолел Давид филистимлянина прощою и камнем, и поразил филистимлянина, и убил его. Меча же не было в руках Давида. Тогда Давид побежал и, наступив на филистимлянина, взял меч его и вынул его из ножен, ударил его и отсек им голову его. Филистимляне, увидев, что силач их умер, побежали, и поднялись Аминь. мужи. Аминь. Amen. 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 Аминь. Alors, c'est un long passage biblique que nous avons lu. Это еще одна история, которую мы только что прочитали из Библии. Alors, quand nous lisons l'histoire de David, Когда мы читаем историю Давида, nous voyons que c'est un jeune homme
Мы видим, что это молодой человек. qui était, on peut dire, beau, un bel homme, Он был красив. que son père a demandé d'aller visiter ses frères, ses 3 frères qui ont été pris pour aller combattre contre les Philistins. Его отец попросил его, чтобы он пошел навестил и узнал, как дела у его старших братьев, 3, которые были на войне. Et le père a donné un peu à manger. И их отец дал им немного поесть. Alors, c'était les 3 frères aînés de David. Это были 3 брата родных Давида. La Bible nous dit que David était le dernier des 8 fils Библия говорит, что Давид был последним из 8 сыновей de son père. от своего отца. Alors, il y a 2 principes ici qu'il faut déjà retenir, Уже здесь мы видим 2 принципа, которые нужно взять себе, que Goliath utilise. которые Голиаф использует. Alors, pendant 40 jours, На протяжении 40 дней Goliath sortait de leur rang, Голиаф просто выходил из толпы, il humiliait l'armée de l'Éternel. и он поносил Господню Il армию. disait à l'armée de Saül, s'il y a quelqu'un qui peut sortir de votre camp, si on se bat avec lui, si lui me bat, nous serons vos esclaves. Si nous vous battons, ça sera l'inverse. Он говорил, что дайте мне любого раба из вашей армии, и пусть он сразится со мной. Если он меня победит, то вся ваша армия пойдет к вашим ногам. Если нет, то тогда наоборот. Amen. Аминь. Alors, la première des choses que Goliath a essayé, c'est les déclarations, ce sont les paroles. Первое, что Голиаф попробовал, это рассказ, это слова. C'est de déclarer les choses, de dire des choses pour vous faire peur. Это говорить какие-то слова, чтобы вас запугать. Vous savez, quand il y a un Goliath, il y a une montagne qui s'élève dans votre vie, dans ma vie. Когда этот Голиаф, когда одна какая-то гора встает в вашей жизни, La première des choses, первая вещь, ça parle. она говорит, Tu vas mourir. ты умрешь, Tu ne peux pas survivre. ты не сможешь C'est выжить. impossible. Это невозможно. Regarde Посмотри на это. comment ça s'est passé avec l'autre. Но как это произошло? Ça sera la même chose avec toi. Вот и с тобой Tu произойдет. dors, il te réveille la nuit. Ты спишь и просыпаешься ночью, La montagne parle. и гора говорит, La situation parle. ситуация говорит. La situation va te dire, mais écoute, tu as maintenant combien? Tu as maintenant 35 ans, tu ne peux pas te marier. Смотри, тебе ситуация говорит, тебе 35 лет, ты никогда не женишься. La situation va te dire, mais tu as maintenant 38 ans, tu n'as pas d'enfant, tu n'auras pas d'enfant. 38 лет тебе говорит, нет, ты никогда не будет у тебя детей, ты слишком стар. La situation va te dire, mais ça fait 5 ans que tu travailles au même endroit, mais tu ne vas pas changer d'emploi. Уже 5 лет ты работаешь на одной и той же работе и никогда не сможешь поменять свою работу. La situation va te dire, la maladie, là, c'est une maladie dangereuse. Вот это, она скажет, вот эта болезнь, которая у тебя есть, она страшная. La situation va te dire, mais ton crédit n'est pas bon, tu ne peux pas acheter, ça ne se peut pas. Ситуация скажет, у тебя нет хорошей кредитной истории, ты не сможешь это купить. J'aimerais te dire, il faut avoir la victoire sur la déclaration des situations. Il faut déclarer. И я хочу сказать, что нужно над этими словами, над этим разговором о ситуации, нужно находить выход и находить... Il faut parler à tes situations. Нужно говорить на эту ситуацию. Il faut dire à la situation, tu n'auras pas le dessus sur moi. Нужно сказать ситуации, у тебя нет власти над меня. Mais j'aimerais te dire que Goliath, il entend. И я хочу сказать, что Голиаф или эта гора, она слышит. Les montagnes écoutent. Гора слышит. Les problèmes écoutent. Проблемы тоже слышат. La maladie écoute. Болезни слышат. Je vous ai dit au début, j'avais une voiture qui me faisait toujours des problèmes pour aller à l'église. Mais quand je priais, quand je parlais, la voiture entendait. Каждый раз раньше, когда у меня была машина, у меня постоянно были проблемы, чтобы доехать с ней до церкви, потому что она постоянно ломалась. Но когда я начал молиться, она больше никогда не ломалась. Voilà pourquoi quand il y a la maladie, quand tu parles, la maladie entend. Так вот, когда ты говоришь свои болезни, чтобы она прекратилась, она это слышит. Quand tu as une situation qui est très difficile, tu parles, la situation entend. Mais elle ne te dit pas que moi je t'écoute, je t'entends. Elle ne dit pas ça là. Mais elle donne l'impression qu'elle n'entend pas. Есть ситуация, которая сложная, она всегда слышит. Возможно, она не будет тебе говорить, да, я тебя слушаю, я тебя понимаю, но это всегда так, она тебя слышит и всегда понимает. Parce qu'il y a une puissance quand tu déclares les mots. И всегда есть огромная сила, когда ты говоришь. Voilà pourquoi la Bible dit, le pouvoir de la vie et de la mort est sur ta langue. И вот почему говорят, что вся сила жизни, она находится на твоем языке. Ce que tu déclares, c'est ce que tu verras. То, что ты говоришь, то ты будешь иметь. Vous savez, j'ai une phrase que j'utilise souvent. Знаете, у меня есть фраза, которую часто использую. Quand il y a une situation difficile qui vient vers moi,
Когда у тебя очень-очень тяжелая ситуация, и ты приходишь в его сторону, Bon, d'abord, je remercie le Seigneur parce que j'ai une grâce. C'est difficile que j'accepte quelque chose de mauvais. C'est difficile. Je crois que le Seigneur peut tout accomplir. я знаю, что Господь может мне через все перенести. Alors, quand je sens que la situation commence à trop bouger, Когда я вижу, что ситуация начинает слишком много je двигаться, dis au Seigneur, я говорю Господу, bon, là, je suis maintenant curieux да, теперь вот мне начинает быть интересно. de voir comment nous allons tous deux sortir de cette situation. И вот теперь я хочу спросить, как мы оба выйдем из этой ситуации. Mais je veux vous dire que le Seigneur est fidèle. Но я скажу вам, что Господь вас не бросит, Он Ce n'est pas parce que верен. tu ne vois pas la solution qui t'a abandonné. Не потому, что ты не видишь ситуации, и Он тебя бросил. Dieu est fidèle. Господь верен. Souvent, nous dansons après la victoire, pas avant la victoire parce qu'on a mal. Ça nous fait mal. Mais je veux dire que Dieu est fidèle. Часто Он нам дает это не до победы, а после. Но я хочу сказать, что Бог очень-очень верен. Alors voilà, ici nous voyons, il y a Goliath qui sort, qui sème la terreur, qui parle, qui dit, qui montre ses muscles, qui montre comment il est grand. Мы видим, как Голиаф выходит, который сеет страх, сеет раздор, чтобы напугать всех, и говорит слова на израильскую армию. Vous savez, si vous avez déjà vu les matchs de boxe, Вы видели уже когда-то матч бокса? les boxeurs avant d'aller sur le ring là, Боксеры перед тем, как идти на ринг, avant je ne comprenais pas. раньше я не понимал, Après j'ai compris. потом я понял. Ils font ce qu'on appelle la pesée. Они делают взвешивание. Alors si vous avez remarqué à la pesée, ils regardent les autres dans les yeux là. На взвешивание смотрят друг другу в глаза. Ils essaient en ce moment-là d'avoir la victoire sur toi. Они уже сейчас пытаются тебя победить. Donc tu le vois, ils se regardent les deux là. Mais si tu es faible là, tu fermes l'œil, ça veut dire que je t'ai battu. Ты видишь, что как они дерутся уже взглядами, но ты закрываешь один глаз, и ты уже проиграл. Amen. Аминь. Voilà pourquoi quand la situation parle, И вот когда ситуация покидает, tu dois aussi proclamer des paroles. ты должен говорить. Parfois la situation ne parle pas, mais la situation va trouver des hommes pour dire oh, mais c'est pas possible. Elle va passer par d'autres personnes pour te parler. Elle peut passer par les situations autour de toi pour parler. Ситуация может пойти вокруг тебя через других людей, чтобы тебе что-то сказать. Amen. Аминь. Donc, premier principe, Возьмите в принцип, quand il y a une situation, когда у тебя есть ситуация, tu parles à la situation. ты говоришь этой ситуации. Tu proclames la parole de Dieu. Ты говоришь и словами Господа. Tu lui rappelles qu'est-ce que la parole de Dieu dit par rapport à toi. И ты говоришь и напоминаешь, что Господне Слово говорит насчет тебя. Amen. Аминь. Deuxième principe, Второй принцип. tu ne recules pas. Ты никогда не сдаешь назад. Je vais vous donner une illustration. Я вам дам одну иллюстрацию. Imaginez, vous avez certainement vu déjà ça. Вы уже, конечно же, видели что-то в этом. Les petits chiens là, quand ils aboient, ils sont très dangereux. Да, маленькие собачки. Quand ils aboient, Когда они гавкают, такие, понял? ils sont très dangereux. Они очень опасны. Hier, je regardais avec les enfants à la maison une émission là où il y a le rire là. Я вчера смотрел передачу с детьми. Alors, donc on montre le gros chien Они показывали большую собаку, qui était dans son cage, которая была в своей клетке, fermé, закрытая, et le petit chien и маленькая собачка qui рядом, était à l'extérieur du cage. с другой стороны клетки. L'autre aboie, le petit aboie beaucoup. Wouh, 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 wouh. Они оба друг на друга лают. Il aboie, il saute même. Il est un petit, il saute comme ça. Они Wouh, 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 wouh. маленький бегает вокруг, кричит, гавкает. Après, on a pris le petit chien, on l'a mis dans le cage. Потом, после этого, мы взяли эту маленькую собачку и положили ей внутри Maintenant, le клетки. gros chien aboyait, le petit était comme ça. Потом большой начал уже гавкать, а первый начал молчать. Alors, le petit, il était tout petit, il ne pouvait plus rien faire. Маленький стал, правда, маленьким. Voilà pourquoi, quand il y a un Goliath dans ta vie, tu ne dois jamais reculer. И вот поэтому, когда Господь посылает тебе Голиафа в жизни, ты должен никогда не сдавать назад. Vous savez, Вы знаете, dans la vie, ce n'est pas toujours le plus intelligent qui gagne. в жизни не всегда самый умный выигрывает. Ce n'est pas toujours la plus belle qui se marie en première. Не всегда самая красивая женится первой. Ce n'est pas le plus talentueux qui trouve un bon emploi. Не всегда самый талантливый находит Et хорошую si vous avez работу. même remarqué, Но если вы даже заметили, souvent dans Часто. des entreprises, le chef, ce n'est pas le plus intelligent. часто в больших корпорациях не всегда не самый умный шеф Mais il находится. est bien entouré.
Он хорошо окружен. Toi, tu vas faire le bac en finance. Будешь делать бакалавриат на Et lui, il va t'embaucher. финансирование. Il va t'embaucher, il va te payer pour tes connaissances pour que tu puisses diriger son entreprise. Он тебе заплатит, он тебя возьмет на работу, чтобы Non, ты c'est pas смог pas- c'est pas контролировать его корпорацию. C'est pas parce que tu es le plus intelligent que tout va réussir dans ta vie. Но не обязательно, что если ты самый умный, ты преуспеешь в своей жизни. Amen. Voilà Amen. pourquoi quand tu es devant une situation, devant une montagne, tu ne recules pas. Вот почему, когда мы видим большую ситуацию с большой массой, мы никогда не должны сдавать Et назад. quand il y a une situation qui arrive, tu n'es pas là à te justifier. Par exemple, s'il y a une situation qui est arrivée dans ta vie, ne passe pas ton temps à justifier. Никогда, когда приходит ситуация в твоей жизни, никогда не начинай ее оправдывать. Donc, quand il y a une situation qui arrive, ne Все же, te когда ситуация justifie pas. происходит, не начинай ее оправдывать. Souvent, on a tendance, non, c'est pas moi qui ai fait, mais c'est tombé comme ça. Часто Tu мы commences à говорим, te что это не justifier. я виноват, не на меня должно было упасть, это случайность. Oh, si c'est arrivé avec moi, peut-être parce que j'ai fait ceci, parce que... А Non, почему это произошло со мной? Может, почему-то потому, что я сделал это? ne te justifie pas. Никогда не пытайся это объяснить. Mets-toi debout, Встань, prends la parole de Dieu, возьми Слово Божье va de l'avant. и иди вперед. Si tu reconnais au fond de toi que tu as péché, И если ты понимаешь в глубине себя, что ты загрешил, réponds devant le Seigneur, ответь за это перед il te Господом lave par le sang de Jésus-Christ, и омойся кровью Иисуса mets-toi Христа. debout, Встань va de l'avant. и иди вперед. Amen. Аминь. Amen. Amen. Donc nous avons dit que quand il y a une situation, il y a deux principes qui arrivent. Le premier principe, la situation parle. И вот сейчас мы видим, как я вам сказал, что в ситуации, которая приходит, есть два принципа. И один из них ситуация говорит. Je prends un exemple. Я Quand tu возьму n'as pas l'argent, пример. У вас нету денег, ça parle. и оно говорит вам об этом. Un exemple. Quand tu n'as pas l'argent dans ta poche, Нету денег в кармане, quand tu rentres dans un magasin, и ты входишь в магазин, tu ne te sens pas bien. ты нехорошо себя чувствуешь. Peut-être c'est moi, hein. Vous vous sentez bien, mais tu ne te sens pas bien. Ну, ты точно себя нехорошо чувствуешь. Mais quand tu viens de recevoir ta paye le jeudi Но когда ты в четверг получишь свою et зарплату, que tu rentres dans le magasin, и когда ты уже заходишь заново в tu es магазин, sûr de toi. и ты такой уверенный в себе, Tu sens que je suis là. и ты чувствуешь, что ты правда здесь, La marchandise sent que tu es là. и базар тоже чувствует, что ты здесь. La même marchandise, hier, quand tu rentrais, tu la regardais, tu te dis, ah, ça là vraiment. То же самое место чувствовал вчера, что ты как бы не здесь, а Mais теперь aujourd'hui, tu наоборот. te sens, je peux. А теперь они видят, что ты можешь. Je prends encore un autre exemple. Je me rappelle, je travaillais pour Bell Canada. Я когда-то работал в банке Канада. Bell Canada. Банк Канада. Et le téléphone du travail que j'utilisais, И телефон для работы, который я использовал, si je t'appelle, если я тебе звоню, sur ton affichage, c'est écrit Bell Canada. это было написано Bell Canada. Alors, les amis que j'avais, ils avaient des dettes, ils n'ont pas payé leurs factures. И у меня были друзья, которые не платили свои фактуры. Et puis un jour, j'avais besoin d'appeler un ami, j'avais vraiment besoin de lui. И в один день я должен был, правда, позвонить одному из своих друзей, потому что мне нужна была его помощь. Je l'appelle, il ne décroche pas. И когда я ему звоню, он сразу же забрасывает. Je l'appelle, il coupe. Я ему опять звоню, он сразу все Je сбрасывает. l'appelle, il coupe. И так несколько раз он Bon, сбрасывает. moi, je ne comprenais pas la situation de l'autre côté. Je me disais, mais j'ai besoin de toi, mais pourquoi il ne reçoit pas? И я вот думаю, почему это он именно меня сбрасывает, что с ним не так со мной? Alors, j'avais une possibilité, j'ai mis le numéro inconnu. Я думал сначала, может, я поставил неизвестный номер. Il a pris. Тут теперь он взял. Je dis, mais pourquoi tu ne réponds pas? А я ему позвонил, спросил, почему ты не Il dit, отвечаешь? c'est toi qui m'appelles comme ça? Это ты мне кто так звонишь? Tu sais pas, c'est le numéro de Bell? Ты знаешь, что у тебя номер Bell? Amen. Je vais essayer de m'arrêter au niveau de l'introduction de la famille de David. Я постараюсь остановиться в том, что я уже рассказываю про семью Давида. Alors, la Bible dit que le père de David, И Библия говорит, что отец quand il Давида, a envoyé David voir ses frères qui étaient au front, qui étaient au combat avec l'armée du roi Saül, когда он отправил своего младшего сына, чтобы узнать, как дела у его старших сыновей на il фронте, s'attendait à ce que David revienne vers son père avec la bonne information, qu'ils sont en bonne santé, que tout se passe bien. он надеялся на то, что Давид вернется с хорошей информацией о том, что он расскажет, как поживают его старшие сыновья. Vous savez, quand on envoie des personnes à la guerre, les personnes peuvent mourir, ils peuvent revenir handicapés. Hein? Вы знаете, когда мы отправляем людей на войну, они могут не вернуться вообще или вернуться инвалидами. Alors, là, nous voyons David qui vient là où étaient ses frères, И мы видим Давид, который приходит там, где находятся его братья, et il entend
le peuple, les soldats du roi Saül en train de s'agiter. И он слышит солдат, которые между собой пытаются ссориться, разговаривать на высоких тонах. Là, David se dit, mais qu'est-ce qui se passe ici? Ну что же, и он себе задавал вопрос, что здесь происходит среди них. Ici, il y a un principe très important que je vais vous laisser sur ça aujourd'hui. Здесь есть какой-то из этих принципов, которые я хочу, чтобы вы оставили Alors, себе. là, il y a Goliath qui sort, qui commence à vociférer, qui commence à parler, qui commence à intimider. Выходит Голиаф, который напротив армии начинает поносить и кричать на другой народ. Et quand Goliath parlait, tout le monde avait peur. И когда он говорил, у всех был страх. Et c'est un peu d'imaginer les soldats qui ont peur, comment ils se comportent. И представьте солдат, у которых настигает страх, как они себя ведут. Quand c'est les sœurs qui ont peur, on comprend, elles commencent à crier. Да, когда наши сестры боятся, они просто начинают кричать. Mais quand les frères ont peur, Но когда братья наши начинают бояться, je vous laisse imaginer. я вам оставляю представить. Alors là, David pose la question. И вот Давид приходит и задает Il вопрос. dit, mais je ne comprends pas, qu'est-ce qui se passe? И вот я не понимаю, что здесь происходит. Celui-là, un incirconcis qui est sorti, Вот этот необрезанный, который вышел, et le peuple, l'armée du roi Saül en peur. и вот целая армия его боится. Et puis il pose la question, qu'est-ce qu'on fera à celui qui va le tuer? И он говорит, а что мы тогда сделаем, если кто-то сможет его убить? Le troisième principe, ne combat jamais de combat sans connaître la récompense. Никогда не иди на войну и не делай какого-то большого действия, не зная, что тебе за это будет. Toujours, Всегда tu dois connaître ты должен знать, c'est quoi les récompenses. какая тебе будет за это награда. Ne te combats pas parce que tout le monde se combat, toi tu vas aller combattre. Не бейся за то, что все бьются, ну и я пойду Ne тоже va биться. jamais à l'aveuglette. Никогда не иди вслепую. Pose toujours la question, Задавай всегда вопрос. qu'est-ce que j'aurai après ce combat? Что я получу за то, что я выиграю этот комбат? Souvent, il peut arriver que les gens parlent, les gens font une conspiration ou bien ils veulent parler mal d'une autre personne. Toi, tu viens, tu rentres seulement comme ça, sans comprendre pourquoi. Иногда люди, они говорят почему-то плохо про другого человека, и ты приходишь, и ты хочешь тоже знать, что происходит между ними. Tu dis, bon, c'est à la mode, je ne veux pas être laissé de côté, moi aussi je vais les soutenir. Mais avant de soutenir, il faut comprendre pourquoi tu les soutiens. Но до того, как ты будешь поддерживать человека, на которого все злые, ты должен понять, почему ты его будешь поддерживать или нет. Même avant de soutenir ton mari, ton frère, ton enfant, ta femme, pose la question, pourquoi tu le fais? Даже если это твои родные, братья, сестры, жена, ты должен задать вопрос, почему я буду его поддерживать. Ce n'est pas parce que c'est ton mari, bien ton enfant, bien ta femme qu'ils ont raison. Это не потому, что твой сын, жена, брат, поэтому это и есть смысл. Il faut toujours poser la question. Надо всегда задавать вопрос. Это не потому, что они твои родные, они всегда правы. Нужно задавать вопрос, почему ты будешь им помогать. Ça, c'est le troisième principe. Это третий принцип. Nous avons vu trois principes aujourd'hui. Вот мы увидели 3 принципа за сегодня. Je veux continuer le dimanche prochain. Je veux juste récapituler ce qu'on a vu avec vous aujourd'hui. Я продолжу в следующее воскресенье, но сегодня я просто хочу возобновить то, что мы сегодня прошли с вами. Je vous dis déjà en avance pour que vous disiez à ceux qui n'étaient pas là de venir, je vais parler des armes de David. И я хочу, чтобы вы сказали всем тем, кто не пришел сегодня на служение, чтобы они знали, что в следующее воскресенье я буду говорить про оружие Давида. Comment David a battu Goliath. Как Давид победил Голиафа. Donc aujourd'hui, nous avons parlé des déclarations qu'il faut faire. И сегодня мы будем говорить... Мы говорили сегодня мы говорили о провозглашении, которое нужно делать. que la situation parle, Что ситуация говорит, toi aussi tu dois parler. и ты должен говорить. Si tu ne parles pas, tu vas avoir la peur, la crainte. Если ты не говоришь, то ты будешь иметь страх. Deuxième principe, nous avons dit, il ne faut jamais reculer devant une situation. Второй принцип, который мы сегодня назвали, это то, что никогда нельзя сдавать назад. Souvent, la situation, quand elle se présente devant toi, c'est toujours une grande montagne, impossible. Всегда, когда большая ситуация встает перед нами, нам кажется, что это огромная гора, которую невозможно решить. Ne recule pas. И все равно не сдавай назад. En Afrique, on dit, pour t'aider, tu dois commencer à faire quelque chose pour que quelqu'un puisse t'aider. В Африке мы говорим, что для того, чтобы тебе кто-то смог помочь, начни сначала делать то, чтобы тебе получилось помочь. Amen. Et troisième principe, ne combat jamais sans connaître la récompense. И третий принцип говорит, что никогда не бейся за что-то до того, что ты узнаешь, что тебе за это будет.
ne commence jamais à s'entendre avec des personnes ou bien à conspirer ou bien à vouloir faire du mal à une autre personne sans connaître pourquoi. И никогда и не поддерживай, и не поноси другого человека, если ты не знаешь, какой смысл и где правда на самом деле. Ça, ce sont des principes que nous devons observer dans notre vie. Это принципы, которые мы должны иметь всегда в нашей жизни. Alors, la semaine prochaine, le dimanche prochain, quand nous allons voir comment David a appliqué ces principes, И вот в следующее воскресенье, когда мы увидим, как он все-таки использовал, как Давид все-таки использовал свои принципы, nous allons voir comment il a eu la victoire. и мы увидим, как с помощью этого он получил победу. Et si David a eu la victoire, И если Давид имел победу, toi aussi tu auras la victoire. то ты тоже будешь иметь победу. Vous savez, parfois il arrive que tu te réveilles le matin, tu as mal à la tête. Иногда, вы знаете, мы просыпаемся, и с самого утра у нас болит голова. Un jour, je В один partais au день travail, я должен был ехать на работу, je me réveille, je sens que la tête, ça fait un peu mal alors que j'avais audience. и я просыпаюсь и чувствую, что в голове что-то было не так, что-то болело. J'ai mis la tête comme ça, je dis, écoute, pardon, j'ai pas le temps, hein, quitte là. Moi, je vais au travail, quoi. И я сказал этой болезни: слушай, у меня правда нет на тебя времени, давай ты пойдешь, а я пока займусь своими Après делами. 2 minutes, c'est parti. И через 2 минуты она все-таки послушала и ушла. Parce que la maladie, quand elle vient, Потому что когда болезнь приходит, elle essaie un peu de t'intimider. она пытается тебя напугать. Elle va te dire, mais écoute, souvent on dit, surtout quand, comment on appelle ça, la fièvre vient, Когда температура, например, приходит, tu dis, je me sens pas bien. ты говоришь, что ты себя как-то не так чувствуешь. Неважно. Tu vois, il y a des petits signaux qui viennent te dire que bon, là tu peux tomber malade. И вот здесь маленький сигнал говорит: здесь ты можешь уже заболеть. C'est en ce moment que la maladie commence à parler. Это в этот момент болезнь начинает тебе говорить. C'est là qu'il faut avoir la victoire. И это здесь уже нужно C'est попытаться иметь là qu'il победу. faut déclarer. И здесь уже нужно говорить. C'est là qu'il faut parler. И здесь уже нужно говорить. Le fait que tu entends ou bien que tu sens, c'est un signal dans ton esprit que là, tu dois maintenant pas baisser la garde. И вот маленький сигнал, который на тебя дает температура или маленькая боль, она тебе как раз и говорит, что здесь уже нужно начинать говорить. J'avais déjà partagé ici que quand j'étais en Ukraine, un jour, Я уже делился с вами, что когда я был в Украине один день, j'étais dans la voiture, j'étais en train de rouler, я был в машине, я ехал, et j'ai eu une idée qui me dit, mais il peut avoir un accident. и у меня почему-то в голове пришла идея, что мало ли, может, будет сейчас какая-то авария. Juste une idée. Просто идея. Je n'ai pas prêté attention à ça. И я не придал этому большое значение. Et Мысль прошла, да. après quelques secondes, minutes, c'est un accident que je fais. Через несколько секунд, через, может быть, минуту я попадаю в аварию. Et depuis cette situation, И с этой ситуации le Seigneur m'a appris, Господь научил меня. quand il y a une idée comme ça qui vient quand je conduis, je chasse cet esprit. Когда есть мысль такая, которая приходит, я изгоняю эту мысль сразу. Que ça soit une idée qui se promène seulement ou bien la vraie idée, moi je chasse. Если это какой-то намек на идею или прям идея, то я сразу изгоняю ее с моей головы. Et j'applique ça sur toutes les sphères de ma vie. Quand je sens une idée qui vient, ça ne va pas fonctionner. Je dis, je te chasse dans le nom de Jésus. И когда я слышу что-то, что мне говорит, это не будет работать, я сразу говорю, что я тебя изгоняю словом и именем Иисуса Христа. Voilà pourquoi il faut faire très attention. Parfois, l'Esprit Saint te parle, il te montre des choses, tu as des signaux qui viennent vers toi, mais c'est à toi de réagir. Вот почему иногда Il y a des signaux qui viennent, des signaux, знаки, там есть сигналы, которые приходят, tu sens, и ты чувствуешь, et en ce moment-là, tu peux arrêter. и в этот момент ты можешь остановиться. Amen. C'est jamais le temps de dire, bon, écoute, c'est juste une idée, hein, je pense. Non, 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 non. Arrête-moi ça, c'est spirituel. И иногда у нас есть идеи, что, может быть, попозже остановить это или не сейчас, но нужно делать это прямо вот этот момент. Amen. Аминь. Même une idée qui te passe la tête, peut-être mon enfant, peut-être ça peut arriver, Et ne permets jamais. Когда эта идея приходит, возможно, мой ребенок, возможно, что-то в моей семье, никогда не разрешает ему. Ne dis jamais ça. Arrête ça. Dis mon enfant, c'est le meilleur. Il sera toujours la tête. Il sera toujours en premier lieu. Il sera toujours en bonne santé. И всегда говори, что когда и ты должен быть уверен в том, что если это так, значит это так, что если твой ребенок лучше, значит он будет всегда лучшим и никогда не будет плохим. Amen. Amen. Parce que le Goliath, il entend. La montagne entend. Потому La что гора maladie entend. слышит, потому что Голиаф слышит, La situation entend. и ситуация слышит, Les finances entendent. и финансы слышат, Eh oui, même le crédit entend.
И даже ваша история Même кредит quand le тоже crédit est слышал. mauvais, là, commence à proclamer. Tu vas te rétablir. J'aurai un bon crédit. Tout va bien se passer. И когда ты слышишь, что ты должен говорить, да, у меня будет хорошая кредитная история, у меня не будет проблем с финансами. И я говорю словом Иисуса Христа, что будет все хорошо. Ce qui importe, ce n'est pas ce qui était hier. Все, что было хорошо, это не означает то, что было вчера. C'est ce qui se passe avec toi. Все, что сейчас происходит, Mais comment tu te comportes dans la situation. но важно то, как ты себя ведешь в ситуации. Comment tu te comportes. Comment tu es dans cette situation. Как ты ведешь, как ты чувствуешь в этой ситуации. Amen. Аминь. Donc, ce n'est pas le temps d'aller trouver une personne qui a la même situation comme toi. Vous allez vous consoler. Oui, nous avons tous un mauvais crédit. Oui, je dois aussi à la carte de crédit. Oui, moi aussi j'ai des problèmes à la maison. Я говорю, что не обязательно, наоборот, не нужно, когда у вас какая-то проблема, находить такого же человека с такой же проблемой, садиться рядом и говорить, да, у нас у обоих плохая кредитная история, как у нас все тяжело, как все плохо. Il faut au contraire prendre une personne qui va te remonter, qui va prier avec toi, qui va parler avec toi, qui va proclamer des paroles en toi. Но нужно найти того человека, который будет молиться за тебя и скажет тебе, что все будет не так, чтобы они молились и чтобы она могла тебя вывести на другой уровень. Notre papa, l'apôtre Bitemo, И наш отец приносит нам, il aime dire, en Lubit он Gavarit, любит говорить, que mon fils, что мой сын, la vérité, ce n'est pas ce que tu vois. правда не только то, что ты видишь. La vérité, c'est ce que le Seigneur a déclaré. Правда это то, что наш Бог сказал. Si Dieu a dit que c'est comme ça, Если Господь сказал, что это так, et toi tu vois le contraire, и ты идешь наоборот, ce que tu vois là, ce n'est pas la vérité. и то, что ты видишь, это Il означает то, faut что croire неправда. ce que le Seigneur a dit. И нужно верить в то, что Господь сказал. Après un certain temps, И через какое-то время tu vas remarquer que ce qui n'était pas comme le Seigneur avait dit va revenir, devenir comme ce que le Seigneur a déclaré. и потом ты видишь, что то, что было не так, как Господь сказал, оно станет так, оно Tu как vas оно должно remarquer, быть. quand tu passais des situations difficiles, quand tu avais honte, quand tout le monde parlait mauvais contre toi, И ты увидишь, что все те, кто говорили плохо на тебя, которые были нехорошего мнения о тебе, après un certain temps, quand le Seigneur aurait accompli un miracle dans ta vie, ils vont revenir vers toi pour dire, ah, mais tu avais raison, hein? и когда вы увидите, что эти люди, которые плохо говорили, они потом вернутся, потому что ты был с Господом, они придут и скажут, у тебя ты был прав. Parfois, on a peur des gens. Comment ils vont dire? Comment ils vont réagir? И мы иногда задаемся вопросом, как люди будут реагировать. Parfois, on se dit, mais est-ce que les gens parlent de moi? И мы беспокоимся, что про меня говорят люди. Je vais te donner un conseil là. Я тебе скажу одно наставление. Calme-toi. Успокойся. Les gens parlent de toi. Они говорят про тебя. Toi, tu penses qu'on parle que de moi ou bien du pasteur, mais on parle aussi de toi. А ты думаешь, что они говорят только про меня или про кого-то другого? Про тебя они тоже говорят. Tu n'es pas au courant. Возможно, ты не ознакомлен с этим, но не говорят про тебя. Les gens parlent, ils vont toujours parler. Люди всегда говорят и всегда будут говорить. Ce qui est important, c'est ce que le Seigneur a dit pour toi, pour que tu sois une bénédiction pour les autres. Но единственное, что важно, это то, что Господь сказал уже про тебя, и что ты благословение для других. Le frère de David, Eliab, le frère aîné, a dit à David, moi je connais, tu as un cœur méchant. Il a dit que, moi je sais que tu es venu ici, pas pour donner la nourriture, tu veux voir qu'est-ce qui se passe, tu as un cœur méchant. Moi je te connais. И его брат сказал, что ты сюда пришел не для чего-то важного, а просто чтобы... Я знаю, что твое сердце неправильное, что оно злое сердце, и ты пришел просто посмотреть на битву. Je vais vous laisser quand même le quatrième principe. И я вам все-таки, Je наверное, donne quand même le quatrième principe. Оставлю четвертый принцип. Alors, qu'est-ce que David a fait? Quand son frère a commencé à parler comme ça, David s'est retourné de lui, il est parti vers une autre personne. И когда Давид услышал, что его брат не говорит хорошо, он просто развернулся и пошел в другую сторону. Quand les gens te parlent, tu vois ce qu'ils sont en train de dire, ce n'est pas ce que le Seigneur a déclaré pour toi, ou bien ce que tu sens. Laisse cette personne, va vers une autre personne. И когда ты видишь, что тебе человек говорит не то, что Господь заповедал тебе, просто разворачивайся и ходи в другую сторону. Et pourtant, c'était le grand frère de David. И даже если это был старший брат Давида. Et pourtant, c'était son frère de même sang, même mère, même père. И это был брат, который был от одного отца, от одной матери, в одной семье. Et pourtant, c'est ton frère, c'est ta soeur de l'église. И еще, даже если это твоя сестра из церкви, Si ce qu'il te dit, ça ne correspond pas à ce que tu sens à l'intérieur, ou bien la parole de Dieu, retourne-toi, va vers une autre personne. если она тебе говорит, что то, что ты чувствуешь, что это неправильно по отношению к Господу, О, ты должен аллилуйя. разворачиваться и идти в другую сторону. Amen, amen, amen.
Vous savez, quand le Seigneur me parlait de tout de David, là, Знаете, когда Господь мне говорил про Давида, je voyais les détails chaque fois. C'est-à-dire que je voyais les petits détails que souvent... J'avais lu l'histoire de David. Hein, я видел каждый раз маленькие je детали, n'ai все jamais больше и vu ces больше. principes-là. Но я никогда не видел настолько много принципов, которые можно вывести отсюда. Je n'ai jamais vu ça. Я никогда их не видел. Bon, je ne sais pas, peut-être vous avez vu là, mais moi, Возможно, вы их видели, но я их увидел первый раз. moi je n'avais jamais vu ça de cette façon-là. Я никогда их не видел в такой интерпретации. Amen. Alors donc le dimanche prochain, nous allons partager avec vous les armes que David a utilisées. Vous allez voir que ça sera semblable à ça. Des choses que tu croyais que tu connaissais, mais apparemment, c'est des choses que tu vois, mais tu dis, waouh. И в следующее воскресенье вы увидите, возможно, вы знаете, вы уже это слышали, но когда я вам об этом расскажу еще раз, то здесь вы поймете с другой стороны и скажете, вау, это действительно так. Amen. Аминь. Sprosi, demande à ton voisin, Спроси своего соседа. est-ce que tu as entendu ce que le frère a dit? Ты слышал, что брат сказал? Est-ce que tu as entendu ce que le frère a dit? Ты хорошо слышал, что брат сказал? J'ai bien entendu, monsieur. Tu as entendu? Ouais. Amen. Аминь. Alors mettons-nous debout. Тогда встанем. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia, alléluia, alléluia. Le Seigneur est merveilleux. Amen. Le Seigneur nous donne ces principes pour nous équiper. Le Seigneur nous donne ces principes-là pour nous rendre plus forts. Le Seigneur nous donne ces principes pour être prêts à avoir la victoire sur le Goliath de notre vie. Нам Господь дает принципы, чтобы мы могли знать, как поступать в нашей Le жизни. Seigneur Как nous donne бороться с ces Голиафом. principes pour répondre à nos besoins. И Он знает, каких Голиафов нужно победить, чтобы найти выход из нашей ситуации. Parfois, tu es dans une situation, tu es en train de pleurer, tu es en train de prier, tu es en train d'attendre le Seigneur. Иногда ты в ситуации, в которой ты не знаешь, что делать, ты плачешь, у тебя скорбь. Le Seigneur peut permettre une personne comme moi qui est le canal par lequel il va te donner la résolution. И Господь положит сердце, например, мне, который знает, как это решить, просто подойти и помочь тебе это решить. Le Seigneur te répond. N'attends pas une réponse, mais il te donne déjà la réponse. Comment avoir la victoire? Господь всегда тебе дает, возможно, не прямо, но Он всегда дает тебе возможность выйти из этой Ce ситуации. qui est important, ce n'est pas parce que le Goliath s'est élevé ou bien la montagne s'est élevée dans ta vie. Самое важное не то, что гора встает или Голиаф встает в твоей жизни. Ce qui est important, ce n'est pas parce que tu as perdu ton emploi. Не важно то, что ты потерял свою работу. Ce qui est important, ce n'est pas parce que tu as divorcé ou bien le mari ou la femme t'a quitté. Проблема не в том, что ты развелся или твои дети тебя бросили. Ce qui est important, ce n'est pas parce que tu as reçu aujourd'hui un refus dans cet emploi. Не важно то, что ты получил сегодня отказ с этой работы. Ce qui est important, c'est ce que le Seigneur déclare. Но важно то, что Господь тебе говорит. C'est ce que le Seigneur déclare. То, что Господь говорит. Parfois, il peut avoir des Goliaths, tu pries, mais il a toujours la victoire sur toi. Mais ce n'est pas parce qu'il a la victoire sur toi que tu penses que c'est fini. C'est Dieu qui a le dernier mot. И когда ты видишь, что ситуация не меняется, и она все хуже и хуже, но это не означает, что ты проиграл. Это означает, что Господь еще тебе покажет. Nous servons un Dieu Тебя. qui est fidèle. И мы имеем Господа, который верен. Chacun de nous a un témoignage à son niveau. Каждый из нас имеет свое свидетельство на своем уровне. Chacun a un témoignage. У каждого есть свое свидетельство. Mais tout ce que le Seigneur permet que ça arrive à toi, c'est pour un but, un objectif. Но все, что Господь делает для того, чтобы оно произошло с тобой, это для чего-то, для Je какой-то me цели. rappelle, Я помню. un jour, j'avais gagné la green card américaine. Я когда-то помню, что когда-то я выиграл грин-карт в Mais mon Америке, nom était écrit avec erreur. но мое имя было написано с ошибкой. J'ai prié le Seigneur. J'ai demandé que le Seigneur puisse changer le nom, que les Américains me donnent la green card. Я молился Господа, чтобы Он помог мне, чтобы они смогли поменять эту маленькую букву в моем имени. Nous avons même trouvé un endroit en Louisiane, que j'allais habiter là-bas. Мы даже нашли в другом месте, в Луизиане, нашли Mais место, ce чтобы n'était я pas la смог там volonté жить. de Dieu. Но это не было волей Божьей. Un jour, je reçois la réponse finale des Américains qui disent que monsieur, tu as perdu. Ce n'est pas ton nom n'est pas comme ça, c'est fini pour toi. И когда-то мы получаем письмо, что я потерял эту грин-карту и больше нет возможности. Это не мое J'ai имя. И всё. prié, j'ai jeûné. Я молился, я умолял. Постился. J'ai tellement prié que le voisin venu me dire qu'est-ce qui se passe chez toi ici. Я хотел настолько сильно спрашивать Господа, почему это происходит и зачем. Vous savez, Dieu voit nos cœurs. Но вы знаете, Господь видит наше сердце. La nuit, le Seigneur me donne un rêve.
И ночью Господь дает мне сон. Dans le rêve que le Seigneur me donne, И во сне, который он мне je дает. me trouve aux États-Unis, à New York, à l'aéroport JKF. И в этом сне я просыпаюсь в аэропорту в Нью-Йорке. J'étais carrément, après avoir passé la douane, j'étais prêt à rentrer à New York. И я уже прошел паспортный контроль, я уже был готов выйти из Et là, je me аэропорта. suis réveillé. И тут я встаю. Je me suis dit, mais Seigneur, là les Américains ont refusé. Bon, là tu me montres New York. Господь, Je я не comprends понимаю, rien. вот американцы мне не разрешили поехать, а теперь ты мне показываешь Нью-Йорк. Après, j'ai oublié ce rêve, je suis venu au Canada. И я уже забыл этот сон, я уже приехал в Канаду. Mais le Seigneur est toujours fidèle. Но Господь всегда верен. Oh, alléluia. Alléluia. Et le jour que j'étais parti à New York pour la première fois, j'étais à cet endroit, le rêve que j'avais est revenu dans mon esprit. И в один момент, когда я поехал в Нью-Йорк, когда я первый раз поехал туда в Нью-Йорк, я получил тот же самый кадр, как я был в этом во сне, и был на том же месте, где мне снилось. Exactement comme j'avais vu dans le rêve. Je n'ai jamais été à New York avant ça. Je ne savais même pas c'est quoi JKF. Je ne savais même pas. Я Mais никогда не знал, что такое exactement. GKF, я никогда не знал, что это за место, я никогда там не был. Mais Но было aujourd'hui, то же самое, что я видел во сне. aujourd'hui, je bénis le Seigneur que je suis au Canada. И сегодня я благословляю Господа за то, что я в Канаде. Je suis Canadien. И теперь я канадец. Alléluia. Аллилуйя. Je peux être ici avec nous. Je bénis le Seigneur pour ça. И я благословляю Господа за Mais это. quand on m'avait dit non, en ce temps-là, je ne voulais pas bénir. Но когда мне сказали тогда еще нет, то я не хотел его благословлять. C'était difficile. Было тяжело. Mais Dieu est fidèle. Но Господь верен. Et ce Dieu le fera la même chose dans ta vie. И Господь сделает это то же самое в твоей Il жизни. fera la même chose dans ta situation. Он сделает то же самое в твоей жизни. Qui a dit c'est impossible? Кто сказал, что это невозможно? Qui a dit que Dieu a fini avec toi? Кто сказал, что Господь закончил все с тобой? Il n'a pas dit le dernier mot. Кто сказал уже последнее слово? Même parfois les gens meurent. On prie pour eux, ils reviennent à la vie. Иногда люди умирают, и мы молимся за ними, и они возвращаются. Toi, tu peux encore marcher, tu peux respirer comme moi. Qui a dit c'est fini? И ты можешь говорить, ты можешь дышать, ты можешь ходить. Как ты можешь говорить, что это конец? Qui a dit? Кто сказал, что это конец? Confie-toi dans l'éternel. Le Goliath là sera vaincu. Et tu vas tuer ce Goliath là. Голиаф всегда в нашей жизни будет Et tu vas побежден. donner le témoignage. И тогда у тебя будет Parce свидетельство. que la parole de Dieu dit que nous avons vaincu. Mais pas besoin de tirer scrove angsa islova sivdite soi. Amen. Amen. Oh papa, nous te remercions. Papa, nous te remercions pour cette parole. Nous te remercions parce que tu es un Dieu fidèle. Nous te remercions parce que ta fidélité n'a pas de limite. Même quand nous ne sommes pas fidèles, toi tu demeures fidèle. Papa, nous voulons te dire merci pour cette parole. Nous voulons te dire merci pour ces principes que tu nous enseignes. Nous voulons te dire merci parce que la montagne qui s'élève devant nous, c'est une montagne qui écoute. C'est une montagne qui sera abaissée. C'est une montagne sur laquelle nous allons avoir la victoire. Nous allons élever ton nom. Nous allons témoigner de ta puissance. Nous allons témoigner de ton amour. Nous allons témoigner du fait que tu nous avais passé au travers. Oh, nous te remercions, mon Dieu, mon roi. Nous te remercions, papa. C'est pas parce que Goliath s'est élevé. C'est pas parce que la maladie s'est élevée. C'est pas parce que j'ai perdu l'emploi. C'est pas parce qu'il y a eu le divorce. C'est pas parce que les gens parlaient. C'est pas parce que les parents ont parlé. C'est pas parce que les amis ont parlé. Mais tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es fidèle. C'est toi qui as le dernier mot. C'est toi qui as le dernier mot, papa. Oh, papa, nous voulons te faire confiance. Attire-nous encore vers toi. Attire-nous encore vers toi. Nous avons besoin de toi. Nous voulons tout abandonner. Nous voulons tout remettre en tes mains. Nous voulons rétablir notre relation avec toi. Nous voulons rétablir notre atnacheni. Nous voulons rétablir, mon Dieu, mon roi. Nous voulons rétablir. Nous voulons restaurer. Montre-nous la voie. Montre-nous le chemin qui nous ramène vers toi. Oh, nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi, papa. Oh, ton bâton, ta houlette, papa, elle nous rassure. Je ne crains aucun mal quand je marche dans l'ombre de la vallée de la mort. Je ne crains aucun mal parce que tu me rassures, parce que tu me soutiens, parce que tu me tiens, parce que tu me fais sortir. Alléluia. Oh, je te remercie, mon Dieu, mon roi. Oh, je te remercie. Oh, que mon âme t'exalte. Oh, que mon âme t'exalte, papa. Oh, je déclare la puissance. Je
déclare, mon Dieu, mon roi, je déclare, mon Dieu, mon roi, que toute montagne qui s'élève devant moi, qui es-tu pour te mettre devant moi? Toute montagne, toute maladie, toute situation, tout Goliath qui s'élève devant moi, qui es-tu? Je viens dans le nom puissant de Jésus. Je viens dans le nom puissant de Jésus. Toi, maladie, toi, problème financier, toi, problème de divorce, toi, des problèmes des enfants, toi, des problèmes pour avoir un mari. Tu es qui? Je viens dans le nom puissant de Jésus. J'ai anéanti complètement. Je déclare l'amour de Dieu. Là où il y avait la mort, je proclame le rétablissement. Je reproclame la vie. Là où les gens ne comprenaient pas, j'apporte le témoignage de Dieu. Alléluia. Là où il n'y avait pas la vie, j'apporte la vie. Là où il y avait les ténèbres, j'apporte la lumière. Là où il n'y avait pas de solution, j'apporte la solution dans le nom puissant de Jésus. Pas par ma force, mais par Jésus-Christ. Alléluia. Papa, je te remercie. Je te remercie une fois de plus pour cette parole. À toi l'honneur, la gloire, la magnificence. Parce que tu es digne. Et tu es digne de notre adoration. Oh, je te remercie pour ta fidélité, papa. Je te remercie pour ta fidélité. Je te remercie pour ta fidélité. Toi qui fais du bien à tes fils. Papa, je prie aujourd'hui pour chacun d'entre nous dans cet endroit. Je prie pour tes enfants. Je prie pour ta fille. Je prie pour ton fils. Lui qui veut voir sa main. Lui qui veut voir ta main, papa, dans sa situation, dans sa montagne, dans son Goliath. Que ce soit le Goliath des études, que ce soit le Goliath de la dette, que ce soit le Goliath de la maladie, que ce soit le Goliath du mariage, que ce soit le Goliath de l'incompréhension. Je proclame ta vérité. Je proclame, papa, ce que tu dis est vérité. Je proclame ta victoire. Ta victoire, mon Dieu, mon roi. Oh, rakashekaya bababa. Roboko sotoko robarabashike. Rimbo korabasandara borobo. Je proclame ta liberté. Je proclame ta lumière, mon Dieu, mon roi. Je proclame ta liberté. Je proclame les finances. Je proclame le succès. Je proclame la réussite. Je proclame des bonnes familles. Je proclame un bon enterrement de la famille. Je proclame les enfants. Je proclame le mariage dans le nom puissant de Jésus. Oh, c'est le moment d'acclamer. C'est le moment de recevoir. C'est le moment de prendre. C'est le moment de prendre ton miracle, parce que tu seras un témoignage. Tu seras un témoignage. Tu seras un témoignage. Oh, alléluia. Oh, yababa shikaya. Roba yabakoroba sindere. Irambaka shindere boromba. Esakaya baba baba rambo sindere. Une ramba malambo senaramba baba shikaya ba. Une ramba malambo senaramba rambo shikaya. Oh, yamba malambo shindere bebe. Roba kashinere broboko. Raba kasheke. Je proclame la guérison sur les reins dans le nom puissant de Jésus. Je dis toi fibrome, là où tu te trouves, dans le nom puissant de Jésus, tu quittes cet organe, tu quittes maintenant même. Je parle à l'érosion, toi qui s'appelle érosion, là où tu te trouves, maintenant même, dans le nom puissant de Jésus, tu quittes ce corps, tu le laisses. Je proclame la Seigneurie de Jésus, je proclame la guérison divine dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Les palpitations au niveau du cœur, je proclame la guérison, je proclame le rétablissement dans le nom puissant de Jésus. Oh, Sabaraba Shike, et Senereboko, Irabakase. Oh, nous voulons encore t'adorer. Oh, nous élevons ton nom, Jésus. Nous élevons ton nom, Jésus. Tu es mort sur la croix pour chacun d'entre nous. Tu as dit, tout est accompli sur la croix. Tout est accompli, papa. Aide-nous, papa, à recevoir ce que tu as accompli pour nous. Aide-nous à le voir dans nos vies. Aide-nous à le vivre. Aide-nous à l'expérimenter. Aide-nous à le recevoir. Aide-nous à le conserver. Aide-nous à marcher dans cette victoire. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Rekayamba lambo sundo robarabashide. Renga yababara broboko sundo. Alléluia. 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 Parle à ta situation. Parle à ton problème. Parle à ton problème. Mets-le devant toi. Écris-le. Parle.
Dis de la même manière que tu es venu, c'est comme ça que tu vas repartir. Parle à la maladie. La même manière que tu es venu, c'est comme ça que tu vas repartir. Tu n'as pas d'effet sur nous. Tu n'as pas de puissance sur nous. Jésus t'a battu. Nous sommes lavés par le sang de Jésus. Nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Nous avons la victoire dans le sang de Jésus. Voilà pourquoi toi, maladie, toi esprit mauvais, toi situation, toi problème, toi indiscipline, toi manque de finances, tu ne vas pas avoir l'autorité. Tu ne vas pas marcher sur moi. Nous marchons sur toi. Nous marchons sur toi. Nous marchons sur toi. Parce que nous avons l'autorité. Nous avons l'Esprit Saint. Alléluia. Oh, nous proclamons la parole de Dieu. Alléluia. La parole qui rétablit. La parole qui donne la vie. La parole qui rétablit. Qui donne la vie. Qui apporte la lumière là où il y avait les ténèbres. Oh, Shababara Bruboko. Et Sandereberebe Kayabaka. Riboko Sondoro Brabaka. Et Rabaka Sendere Burobo. Alléluia. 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 Avant de finir, je vais faire une dernière prière. J'aimerais que tu prennes ta main, tu mets là où tu as mal, là où ça te fait mal. Je vais proclamer les paroles. Je vais proclamer la guérison. Je vais proclamer la vie dans tes cellules. Je veux proclamer maintenant même. Si c'est des problèmes financiers, mets la main dans la poche. Si c'est des problèmes financiers, mets la main dans la poche. Oh, tu vas avoir un témoignage. Tu vas avoir un témoignage. C'est pas parce que je suis intelligent. C'est pas parce que tu es intelligent ou intelligente. C'est parce que nous sommes dans l'esprit. Nous sommes avec Dieu. Nous sommes les enfants de Dieu. Le Seigneur a prévu quelque chose pour toi. Papa, dans le nom puissant de Jésus, nous nous mettons de commun accord. Nous proclamons la résolution dans tous ces problèmes. Là où il y a le mal quitte. Là où il y a la maladie quitte. Là où il y a des problèmes financiers, je dis les problèmes financiers s'arrêtent. L'hémorragie financière s'arrête. Maintenant même dans le nom puissant de Jésus, je proclame la sagesse financière. Je proclame la sagesse financière. Je proclame la sagesse financière. Là où les gens ont dit qu'on ne pourra pas, nous allons avoir la victoire là-dessus. Je proclame la fertilité dans le nom puissant de Jésus. Là où les médecins ont dit que tu ne peux pas avoir des enfants, je proclame la fertilité. Je proclame les enfants. Là où les gens ont dit tu ne peux pas te marier, je proclame le mariage dans le nom puissant de Jésus. Oh, si moi j'étais à ta place, j'allais recevoir. Si j'étais à ta place, j'allais recevoir. Alléluia. Alléluia. Seigneur, nous te remercions pour cette journée. Nous te remercions pour cette parole, Papa. Nous te remercions pour ton amour infini. Nous te remercions pour ta grâce, pour ta miséricorde, mon Dieu, mon roi. Oh, tu nous as fait grâce, Papa. Tu nous as visités aujourd'hui, Papa. Que cette parole ne revienne pas à toi comme elle a été prononcée. Oh, Papa, qu'elle accomplisse ses effets, mon Dieu, mon roi. Que nous puissions avoir des témoignages. Que nous puissions avoir des témoignages. Que nous puissions avoir des témoignages pour que ton nom soit encore glorifié dans nos vies, Papa. Dans notre famille, dans notre société, dans notre église. Alléluia. Oh, nous te remercions, Papa. Merci d'avoir été avec nous. Nous te remercions, Esprit Saint. Ô Esprit de Dieu vivant, nous te remercions pour ta présence. Nous te remercions pour ta touche. Nous te remercions pour ta touche. Alléluia. Oh, nous te remercions, mon Dieu, mon roi. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Свой путь мне яви, и пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.